Если вас мучает храп, мешающий спать и вам, и вашим близким, то у меня есть для вас потрясающе дешевое и эффективное решение, которое можно легко реализовать в домашних условиях. Всего одна ночь, и вы забудете о храпе. Все, что вам понадобится, это обычная салфетка. Сложите ее аккуратно в 4 слоя, затем возьмите настойку мяты перечной и щедро капните 10 капель на эту сложенную салфетку. Просто положите эту салфетку рядом со своей подушкой, когда ложитесь спать. Уверяю вас, сон будет крепким и спокойным, как у младенца. И никакого храпа больше. А если вам нужен рабочий секрет похудения, то переходите по ссылке в шапке профиля. Там вы узнаете, без чего не работает ни одна диета.